Доброго дня, ви дивитесь телеканал Соціальна країна а також Чорноморську телерадіокомпанію. у студії Костянтин Крупський. Будемо говорити про розслідування вбивств на майдані разом з правозахисником Павлом Диканням. Павел, добрый день. Добрый день. Год уже практически вот закончился, да, с момента расстрела людей на Майдане. Какие данные? То есть вот одно из последних, то, что я узнал с помощью главреда, это то, что якобы главная военная прокуратура подготовила письменное сообщение о подозрении 20 сотрудников Федеральной службы безопасности Российской Федерации об их причастности к расстрелу людей на Майдане. Что вам известно? Ну, это я прокомментировать в принципе не могу, потому что у меня такой информации нет вообще. Откуда главная военная прокуратура обладает подобной информацией, мне неизвестно, потому что ну, расследование ведется сейчас во всяком случае главное расследование и контролируются остальные расследования. Это управление специальных расследований Главного следственного управления Генеральной прокуратуры Украины. Угу. Поэтому ну, я, честно говоря, не улавливаю связи между этими двумя подразделениями прокуратуры. Мне кажется, что это несколько неверная информация. Хотя ну, все может быть. у меня, во всяком случае, подтверждения этому нет. Я думаю, это очень удобно просто. Чем искать преступников в своей стране, проще их найти в чужой стране. Они там недоступнее. Сказать, что они там живут, они виноваты, и все. И, в принципе, можно как бы там дело идти, там, вести к закрытию. Ну, тут я с вами не соглашусь, потому что, как одна из основных версий рассматривается, в том числе и участие так называемой третьей стороны, которые могут быть э, лица из э, иных государств, в том числе российская, безусловно, рассматривается. Но э, эта версия рассматривается наряду со всеми остальными. И поэтому говорить о том, что в результате э, предъявления некими лицами неким иным лицам подозрения закрывается расследование, ну это не соответствует реальности. А вот вот допустим, если так сравнить с делом убийства Немцова, mm -hmm. э, вот оно случилось, а уже через неделю мы знаем, что э, в суд уже ведут подозреваемых и э, меры безопасности там по всей Москве э, по пути следования конвоя, вот уже супер, вот они как-то очень быстро все, все это могут делать. У нас с караванским стрелком тоже как-то вот моментально практически нашли как то человека, которого сказали, все, он виноват, э -э, ну, пусть мертвый, но все-таки. Ну, я бы в... безусловно, если то, что э -э, расследование, проведенное в России, ну, соответствует реальным обстоятельствам и так быстро завершено, ну, если, если это так, то это профессионализм следователей и прокурора, которые вели это дело. Э -э, либо же заранее известный сценарий этого убийства, что точно так же ведет к э -э, быстрым и, как бы, очевидным для общества результатам. У нас же абсолютно абсолютно иная ситуация, потому что фактически у нас расследование ведется против действий государственных чиновников, которые в первые же дни после совершения преступления системно занимались уничтожением доказательств. И огромное количество доказательств, которые имели отношение к совершению преступлений, просто были уничтожены вот в первых числах там, вот 20, 21, до 22, 23 февраля. Аваков говорил, министр внутренних дел, что 90% доказательств в системе МВД были уничтожены. То есть Несравнима сложность дел. Угу. Просто несравнима. А известно, кто их уничтожал? Ну, безусловно, уничтожали. Во-первых, оружие вывозилось в Крым, в Крымский Беркут. там им Позволили вывести оружие фактически все оружие, которым э, действовала спецрота садовника вывезено в Крым. Это установлено материалами следствия. Естественно, без этого оружия доказательная база э, сложнее становится. Гораздо. Mm -hmm. Точно так же это имеет отношение к приказам, к карточкам-заменителям оружия и прочее-прочее. То есть, э, оперативным расположением э, войск ну, и подразделений милиции и э, иных правоохранительных органов, в том числе внутренних войск на э, институтской 20 числа. До того, весь период времени не расследуется же только 20 число. Преступления начали совершаться фактически с 24 ноября 2013 года. И вот весь этот период огромное количество правоохранительных органов присутствовало в центре города и никаких практических документов, подтверждающих приказы, которые отдавались, подтверждающие там, планы действий, оперативную обстановку, доклады так называемых осведомителей, которые, безусловно, были внедрены. Ничего этого нет. Это все уничтожено в системе МВД. И так как за год система ну, минимально изменилась, скажем так, какие-то признаки изменений мы наблюдаем только сейчас, и то частичные, то Причастность лиц. Я думаю, что лица, которые занимались уничтожением доказательств, частично до сих пор работают в системе. Угу. То есть тогда кто-то должен, ну там, допустим, вот президент, да, он должен выйти и сказать, что вот все расстрелы людей мы не можем доказать, э, виновных нет, потому что, потому что, потому что. То есть, это объективно. Извините. Ну, с моей точки зрения, это должен сделать не президент, это должен сделать э, руководитель расследования, тогда, когда он убедится, что дальше он продолжать не может. Uh -huh. Видимо, на настоящий момент, этот момент ну, это событие еще не состоялось. И расследование ведется, и мы видим, что за последнее время были определенные изменения, мы видим привлечение к ответственности ряда лиц. Кроме того, ну, надо же еще разделять, что это был... Преступления само по себе, вот э, все преступления, которые совершались в период э, революции достоинства или Евромайдана, как по-разному называют, э, они же не преследовали собой только э, самоцель убийства или запугивания. Это делалось для чего-то, для скрывания, с моей точки зрения, следов иных преступлений. разворовывания страны, которая состоялась, э, сохранение существующего положения для того, чтобы продолжать иметь доступ к ресурсам государства и так далее, и так далее, и так далее. И вот эти эти экономические преступления составляют уже немаловажную часть, которой следует заниматься следствием. Uh -huh. А как вы думаете, что будет с судьями, которые вот э, отпускают э, арестованных там, беркутовцев, э, в, снимают там, с них, э, как это, процессуальным языком там, говоря, ну, в общем, отпускают их из-под стражи? Ну, вы знаете, в отношении Ну, мы сейчас говорим о, видимо, о суде Волковой, э, в отношении которой возбуждено уголовное дело mm -hmm. за вынесение заведомо неправосудного решения. В, ну, есть процедура, да. Высший совет, есть, э, высшая квалификационная коми, э, комиссия судей э, должна вынести решение правомерно или неправомерно выносила решение судья. Если будет установлено, что она превысила свои полномочия, либо заведомо вынесла неправосудное решение, то первое, ну, ее уже отстранили, хотя, по-моему, истек уже срок отстранения должности, должно быть решение Верховного Совета о привлечении к ответственности, и после этого расследование должно уже дойти до доказательства ее вины. В любом случае, пока вина не доказана и не установлена приговором, судья считается несудимой и невиновной. Точно так же, как любой другой гражданин. С моей точки зрения, судья в данной ситуации не могла такое решение вынести, ну, просто по закону не могла. Пожизненное заключение и вынести домашний арест без ограничений ни по месту, ни по обязательствам, ну, нереально. Практики такой судебной нету. В принципе, риски, которые она должна была предусмотреть и обеспечить меры обеспечения, она проигнорировала. Но ну, опять же, это моя точка зрения, как представителя потерпевших. Я думаю, что следствие должно установить истину в этом деле и вынести соответствующий приговор. Uh -huh. а, а если там, допустим, вот, э, адвокат понимает, что дело не будет выиграно, вы все равно беретесь за это дело? Не будут найдены виновные, не будет суда над теми, кто расстреливал людей? То есть физически мы не увидим их лица на скамье там, подсудимых, никого не накажут, то есть это все вот сойдет куда-то на нет. И все равно адвокаты берутся за дела потерпевших, все равно что-то, ну, как-то помочь, если изначально результат известен? Ну, первое, мне неизвестен изначально результат, я не думаю, что он кому-либо известен. Очень редко случаи бывают, когда заранее понимаешь, что дело в любом случае безнадежно. Ну, безнадежно но возможно в короткой перспективе, потому что мировой опыт расследования подобного рода преступлений говорит о том, что эти преступления расследуются не то, что годами, зачастую десятилетиями. Но рано или поздно, в части случаев или в большинстве случаев, но ну, у меня нет общей статистики, э, виновные все равно находятся. Посмотрите э, на дело польских полицейских, которые 25 лет назад избивали э, в 90-м году э, демонстрацию солидарности в Варшаве. Они были привлечены к ответственности в прошлом году. Прошло 23 года но их нашли, установили и привлекли к ответственности. Наверное, за это время, извините, многие уже махнули рукой и сказали, никогда не будет справедливости в этом деле. Поздно, но она приходит. Точно так же в этом деле, я думаю, что всю жизнь скрываться на территории России, а подавляющее большинство подозреваемых у нас сейчас находится на территории либо России, либо оккупированного Крыма. Я не думаю, что эта ситуация будет вечна. Их нашли, ну вот про поляков, или все-таки дали возможность их найти, э, вернулись опять к этому делу и показали том, там какой-то там, э, к финальной иллюстрации, да, иллюстрация же была и в Польше, там, э, была, тут, тут но тоже... В другом виде, да. Да, она была немножко в другом виде. Вот, может быть, как финальный аккорд вот перестройки всей Польши, чтобы вот показать, что вот. И вот еще вот этот вот процесс, пожалуйста. Вы вот. знаете, я не настолько знаком с особенностями этого процесса, чтобы, ну, сказать, почему именно сейчас она закончилась. Но единственное, что, вероятно, да, вероятно, общество в какой-то момент или не хотело, или люди скрывались, или не готово было, или, опять же, сама система не готова была, как у нас сейчас в МВД, в МВД сдавать своих, то, что называется. Вот они все равно наши. Подлец, но наш. И никуда не денешься. Поэтому проходит время и люди, может быть, меняются. Точно так же и у нас пройдет время, и те же э, сотрудники правоохранительных органов, которые стояли рядом с теми, кто стрелял, мне кажется, они рано или поздно расскажут, что происходило. На сегодняшний день этих показаний нет. Вы говорите, что уничтожаются документы, ну как бы со стороны Министерства внутренних дел, да? Да. А не изымаются там видеозаписи, там не там с YouTube, откуда-то еще. Ну много же было видео. Безусловно, изымаются. Это все огромный массив видеоданных, сформирован в следствии. Он занимает, ну там, десятки терабайт. Безусловно, это требует огромного времени для обработки. То есть, там, там при всем наличии там, сколько, я не знаю, там около 80 следователей, но это тысячи-тысячи часов просмотра. Причем это не просто просмотреть, даже надо, надо проанализировать, сопоставить по времени, сопоставить по месту, сопоставить между собой. Это громаднейшая массив работы. И, к сожалению, технологически у нас следствие, возможно, просто не готово и не обеспечено средствами, которые бы ну, помогли им ускорить. Эти процедуры, которые ну, просто необходимы, потому что то, что мы видим, к сожалению, много очень говорится о том, что да, у нас следствие. Вот мы, мы наконец-то через год еще при э, господине Яреме было организовано это управление, там, где наконец возникло единое руководство расследования, но э, при этом не возникла единая э, технология. Не возникла техническая поддержка, не возникли э, компьютеры необходимые, программы и так далее. У них даже нет, к сожалению, единой базы сохранения доказательств и обработки. Да? То есть то, чем владеет ну, любая приличная э, юридическая фирма, да? угу. маломальский, или любой отдел полиции в любой стране Европы, у нас в управлении специальных расследований отсутствует. А сколько вот уже проходит вот именно расследование? Ну, явно не год, да? Меньше там получается. Расследование началось, ну, смотрите, смотря по каким обстоятельствам, например, по делу 30 ноября, по, по избиению студентов, 30 ноября было возбуждено производство. По убийствам было возбуждено 22 января, по факту смерти Сергея Нигаяна. Но а активные действия, безусловно, начались после завершения событий февраля прошлого года. И опять же, сначала велось расследование райотделами, прокуратурой города Киева, какими-то подразделениями Генеральной прокуратуры. И очень долгое время все это сводилось э, к ну, ряду отдельных расследований. Лишь о, осенью прошлого года, наконец, появилась, была услышана идея и требования и адвокатов, и правозащитников, и общества о том, что руководство расследования должно быть единым, иначе не видна вся картина. Потому что все понимают, что это не был ряд точечных преступлений. Это было единое преступление, иначе не было смысла э, ну, вот таким вот образом разви... развивать, не могли события развиваться таким образом просто так. А, хорошо, а вот э, разгон 30 ноября э, студентов э, возле э, стелы э, независимости, да. это тоже вот ничего нельзя? Ну, как, мне кажется, что э, все гораздо очень просто. То есть э, кто-то отдал приказ, э, взвод выехал, разогнал, и даже если мы не можем найти взвод, то мы явно можем найти фигуру, которая отдала приказ. И это тут тоже вот никаких... Нет, почему? Как раз в деле 30 ноября вынесено... В На настоящий момент около 10 подозрений, угу. в том числе пять, одно дело в суде это по бывшему мэру города Киева, сейчас рассматривается его виновности, препятствия проведению мирных собраний и демонстраций, Шевченковский районный суд города Киева рассматривает, по четырем руководителям Беркута Киевского, которые руководили как раз извините за тавтологию, подразделениями в ночь 29 на 30 ноября, им подозрение было вынесено только в январе этого года. Очень поздно, с моей точки зрения. Очень много времени потеряли. Более того, самое шокирующее в этом то, что они до момента вынесения подозрения продолжали исполнять обязанности руководителей своих подразделений. То есть те солдаты, те правоохранители, которые били они реально служат и сейчас, я абсолютно в этом уверен. Они видели, что командиры, которые им дали приказ, находятся при должности. То есть ничего не изменилось. Угу. И вот только их... Их привлечение к ответственности спустя более чем год ну, дает надежду на то, что все-таки это дело будет доведено до конца. Ну, а их руководители, в частности, Фичук, Коряк, Маринченко, они скрылись в России. И Фичука даже вам показывали по телевизору как одного из руководителей московского ОМОНа. То есть человек делает карьеру уже в России. А вы как правозащитник, вы действительно думаете, что тогда мэр города Киева мог быть причастен к разгону демонстрации, к разгону там, студентов 30 ноября? Нет, ну он непосредственно, он, безусловно, не был причастен но его роль в этих действиях как соучастника определяется материалами следствия. Ну вот сейчас оно в суде. Мы еще не видели реально полностью обвинительного, всех обвинительных материалов. Я думаю, что мне не кажется лично мне, что, ну, естественно, что, во-первых, Попова не сделают крайне в этой ситуации. Он одна, одна из фигур, которая здесь осталась, он несет ответственность, надо, кстати, отдать ему должное. Он и один из немногих, кто не, не скрывался от следствия и постоянно присутствовал на следственных действиях. Какова степень его вины? Ну, я бы положился в этом на суд. Пускай он установит, если там, если он не виновен, пускай его отпустят. Хорошо, почти год идет следствие по делу расстрела людей на институтской. И вот и какие результаты вот сейчас? Ну вот такие явные вот продвинулись вперед, и сейчас вот уже стало известно, уже вот уже твердо знаем. Ну твердо э, твердо мы пока не не знаем всех обстоятельств, потому что мы не имеем доступа все-таки ко всем материалам следствия. Однако э, в данный момент мы знаем, что это действовало, в частности, одни, одной из сторон, которая расстреливала, это была спецрота Беркута под руководством Дмитрия Садовника. Mm -hmm. Сам Садовник, как мы с вами уже обсудили, скрылся, к сожалению, четверо его сотрудников его спецроты, которые э, Пока были на территории Украины задержаны. Двое уже в суде дела по Броськину и Сергею Зинченко и Павлу Оброскену, а еще двое сейчас были, ну недавно были арестованы и находятся под стражей. Расследование в отношении их действий ведется. Всего в этом подразделении было 24 человека. И 20 из них сейчас находятся за пределами Украины. А, как Вы думаете, вот э, людей на институтской расстреливали профессионалы? Ну... Вот вероятнее всего, да. -мо можно определить по характеру ранений, э как вот э работала, да, то есть можно же там определить там из какого оружия, у кого на вооружении есть э э это ну, такое винтовка, кто пользуется этой винтовкой, там снайперы профессиональные, и вот э допустим профессионала такого рода, который пользуется винтовкой такого рода, вот так легко просто взять и задержать? То есть, ну, человек же, если он работает в спецподразделении, он знает, что будет потом. Смотрите, первое. Там не использовалось... То есть мы видели только одну винтовку, которая носила признаки вот профессионального снайперского оружия. Я не помню ее название. Ее на пресс-конференции показывал, по-моему, Сергей Горбатюк или кто-то из руководителей следствия. Большинство ранений пули, где в телах... Там, где в телах остались пули, это 7,62 на 39. Это стандартная пуля автомата Калашникова. Угу. С расстояния стрельбы, которое было нанести а это приблизительно 50-100 метров. Не нужно быть высоким профессионалом. А это были а спецроты это тренированные ребята, очень хорошо тренированные. С этого расстояния попасть не проблема любому нормальному стрелку. То есть там не нужно было стрелять и снайперской Снайперские винтовки стреляют с километра. В центре Киева стрелять с километра бессмысленно, вы же понимаете. Да. А, те переговоры и проверенные данные по группам снайперов, которые реально находились на крыше, вот я ни, ни разу с переговором, например, не услышал о том, что они увидели кого-то с оружием, и в этой ситуации они обязаны стрелять. Что касается роты Садовника, то видно было, они вооружены или помповиками, или, то есть фортами, или автоматами Калашникова, и именно эти пули обнаружены в телах. Mm -hmm. То есть... Э мы не говорим, это не профессиональные убийцы, это не спецподразделение уровня там альфы, это спецподразделение беркута, которое было тренировано на задержание бандитов. В принципе, беркут был создан для задержания бандитов. Другой вопрос, во что он был преобразован с течением времени, потому что реально из средства защиты общества он был преобразован в некое средство устрашения общества. И также легко, но вот вы думаете, что перехватить переговоры э, спецподразделения, которое э, выполняет боевую задачу, то есть любой может это перехватить, записать и выложить в интернет, и это э, ну в это поверит. А вы считаете, это любой сделал? Я считаю, что это была специально раскрытая информация, потому что тоже подразделение. Ну, давайте посмотрим по мотивам. Тоже подразделение Альфа, зная, что они не стреляли а, возможно, зная, что они и стреляли, но э, переговоры записываются, они просто-напросто были переданы. Первым озвучил это, вот, если я правильно помню, Маскалькин Геннадий Геннадьевич, хотя он свои материалы никому не передал. Потом из разных источников эта же информация была э, распространена в интернете. Ну, она точно так же анализируется наряду со всей остальной информацией э, в, в следствии. Поймите, ни одно из, ни одно из э, этих ни одна из этих информаций не является однозначной. Она проверяется с разных сторон. Это как должны делать любые профессиональные сотрудники следствия. Поэтому мы с вами судим несколько по дилетантски. Говорим, ага, тут на переговорах ничего не сказано, точно так же, как я сказал. Но э, фиксируется же, кроме того, чьи голоса, кто говорил, опрашиваются люди, где они находились, что они делали и так далее, и так далее. И так далее. Это все устанавливается. Uh -huh. А тайна следствия, она не предусматривает все-таки вот неразглашение сейчас имен, которые задержаны, э, садовников, ему же не предъявлено там, э, ну, какой-то есть там процесс, да, когда мы, мы не Имеем право. А, ну, а есть такое впечатление: что там сказали, того отпустили, здесь обвинения дали, уже написали кто есть. То есть, есть вообще какая-то. Тайна следствия. Смотрите, есть презумпция невиновности. Любой человек, который, э, в отношении которого не вынесен приговор, считается невиновным. Mm -hmm. Точно так же мы не говорим сейчас, я, например, не, не говорю, хотя пресса будет повторять, что вот убийца там те-то, те-то, те-то. Нет, есть лица, подозреваемые в совершении преступлений. Об этом говорится. Об этом говорит генпрокурор, об этом говорят следователи, об этом говорят представители потерпевших и сами потерпевшие. И защита говорит точно так же в отношении своих. Это подозреваемое лица. Uh -huh. А какая-то вот государственная тайна здесь присутствует или может быть присутствует? Ну, безусловно, есть документы, составляющие там, служебную информацию, государственную тайну, информацию, содержащую государственную тайну. Э я пока такое не видел. То есть, ну, во всяком случае, мы не оформляли допуски, как это следует согласно закону, в случае доступа к информации, содержащей государственную тайну. Там ее нету, либо она вся раскрыта. А вы говорите, что сейчас работает над этим делом 80 следователей. Да. А по так. тому, как идет процесс, ну, вы вот у вас есть какая-то ну, просто человеческая уверенность, да, расследование идет или нет, расследование затягивается. Вот что делают эти 80 следователей? А, смотрите, я могу сказать, что да, расследование идет. Да, люди, которые сейчас ведут расследование очень серьезно к этому относятся. Мы с ними общаемся, мы видим э, определенные изменения в отношении к делу. Может быть, вследствие того, что поменяли руководство, может быть, вследствие того, что э, и состав следственной группы был поменен именно на тех, кто хочет и может это сделать. Другой вопрос, что... К ним отношение, ну не то, я знаю, что работают они реально за копейки, чуть ли не круглосуточно. Но сейчас ситуация в стране такая, хотя ну, люди, которые расследуют миллиардные преступления, не могут жить на, на, там, на 5 тысяч гривен в месяц с моей точки зрения, наверное, точно так же, как у нас депутаты же не позволили себе жить на 6 тысяч гривен в месяц. Вот, а тут сомнительно, кто полезнее для общества, честно говоря. Сьогодні ми згадували про розслідування вбивства на Майдані разом з Павлом Диканьом. Це правозахисник. Дякую вам, що завітали тебе. Дякую вам. До телеглядачів на телеканалі Соціальна країна, а також на телеканалі Чорноморської телер... телерадіокомпанії. Ми ще повернемось.